Давай про Грузію все ж таки. Да, а, да, так, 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 А, що, Скажи, будь ласка, а, твоя оцінка подій, яка зараз там відбувається? Тобто а, протести можуть призвести до революції в Грузії? Ну... не, почекай, так ти задай питання. Друзі, сьогодні були затримані опозиціонери Грузії, які, в, в, в яких відбувались. обшуки, а, а, это Барамия. и это мелия, а, не, не, вот этот второй, как, как про, кого я говорю. Или да. И... да а, я, я не знал, что он сейчас в оппозиционном был. Бара Барамию я не знаю. А Элисашвили тоже, а, я с ним особисто знакомый. Поэтому а, вопрос до тебе. Как ты считаешь, но то, что бывает в Грузии сегодня, я уважаю, что чистый, такие э, почерк России, да, как они там себя ведут, это я вспоминаю Беларуси, что происходило, и что происходит в России. Угу. То, что сегодня Грузия управляет Кремлевская мечта, тут никто не сомневается. Скажи, пожалуйста, почему в Грузии прошли выборы, я не увидел ни одно лицо. Защитников Украины и Грузии. Я, я не знаю, я могу ошибаться. Вот у меня к тебе вопрос: неужели не можно было пригласить ребят, которые защищали Украину, которые воевали в, в Грузии 2008, ой, 2, да, 2008, э, а, об ветераны, которые защищали Грузию вот э, на таком патриотическом ноте нельзя было позвать людей, действительно, которые сегодня на передовые, можно было их официально запросить? Почему первый вопрос у меня? Почему я не увидел таких людей в этих Вы имеете списках? В виду политику. Да, да. да. Ну, политику. Выборы, выборы. выборы. Почему не было таких выборов? Ну я в скажу одно. почему. Во-первых, грузинская да. грузинская оппозиция она очень разрознена, она не смогла создать единый фронт, единый кулак. И о, самая большая проблема э, грузинских политиков это часто проблема на постсоветском пространстве, старые политики не дают пространство новым политикам, перспективным политикам. Там не надо было даже людей в формах, которые могли потенциально быть политиками. И там очень много молодежи, получившие хорошее образование на Западе, которые могут делать новую политику Грузии. Ни одна сторона не допускает ни оппозиция, ни позиция таких людей к политике. ну да. смотри, дорогой. Я увидел в этом году в выборах в Грузии огромное количество спортсменов. Ну, Вопрос. Как? Почему много спортсменов и нету войсковых? <свят> Спортсмены У меня, честно сказать, складывается такое впечатление, что господин Иванишвили, он настолько тупой, что он думает, что пригласив э, спортсменов, я не хочу никого обидеть, но спортсмены мы с вами знаем, там, да, спортсмены любят заниматься в зале. политики, а, да. Да, вот знания. спортсмены, да, они не сильно читают книжки, они не сильно, у них не сильно высокий IQ, я не хотел бы никого обидеть. Нет, нет есть, есть, высокие, есть, да? и, и есть, да. и очень умные ребята, там вопросов нет. Но, а, да, да, но не в парламенте Грузии. Да, да, но не в парламенте Грузии. да указ, спасибо тебе. Скажи, пожалуйста, ну почему нельзя было позвать военных, который сегодня защищает Украину. Вот а кто, кто не это тебя делала, вы думаете, кто или Не оппозиция, а Иванишвили? Нет, я считаю, что оппозиция должна была это сделать. Оппозиция, Понятное да. дело, что бы этого не сделал бы. Но да. оппозиция же мог, ну хотя бы позвать тебя, позвать других ребят, хотя бы 3-4 человека. Но это же можно было сделать на официальном уровне. Конечно, было ли такое была. предложение к тебе? Нет, нет. И э, ответь, пожалуйста, может, может, ли, может ли стать так, что будет в Грузии революция? Да знаете революция это я думаю недовольство людей недовольство людей мы видим так. мы видим массовые скажем так сборы людей Можно они протестуют они грузинская мечта сейчас пытается радикализировать эти э, протестные акции и радикализировать грузинским регионом что хуже всего они пытаются вот сейчас даже они могут вырезать любую фразу из моего этого І перекрутити його і сказати, що манука хоче там революцію і починає там вводити вооружоної сили. Mm -hmm. А у нас не 735 людей. Я хочу подякувати кожному хто нас дивиться, Друзі, я вам дуже вдячний. Ми всі дуже вдячні, і нам приємно, що. Е столько людей нас девится, и продолжаем мамука очень сложная ситуация люди протестуют самое главное в этих протестах то что там нету политического лидера это самоорганизованные хорошо образованные образованная грузинская молодежь в основном хотя там есть и представители другого поколения есть и бабушки я видел они ходят и наставляют полицейских что нельзя бить детей вы должны защищать этих детей, понимаете? Там практически вышли, вышло все население, все общество Грузии сегодня на улице. И э, прорусская партия сегодня, я бы сказал, русская партия, она пытается радикализировать. Начали Начались репрессии, начались аресты оппозиции. Хотя эти оппозиционеры, они не играли никакую роль сегодня на э, протестных акциях. Потому что люди самоорганизованы. Я уверен, что що протести потому тому що поколение грузин було рождено в свободному Грузії. Друзі, і мені до вас прохання, будь ласка, тисніть подобайку, тому що це дає можливість, щоб наш етер звича більше людей, людей тільки ми просимо і прохаємо це тільки подобається. Будь ласка. Мамука, скажи, будь ласка. окей, Давайте говорити відверто. Ти як вважаєш сьогодні. Настільки ситуація в Грузії підігрівається, воно може бути а, такі розвідки, як було це у 2014 році, І або там 2000, ну, більше, мабуть, в 2004 році. Якщо правительство Коли була у нас Оранжево. оранжево, оранжево. оранжево. Если правительство начнет стрелять в протестующих, вполне может быть. То есть, я еще раз повторюсь, правительство пытается радикализировать протесты, пытаются сказать, что приедут сейчас вот люди, озброенные из Украины, и... Кстати, в 2014 на Майдане такая же риторика была у русских о грузинском легионе, что это мы Майдан перестреляли. Сейчас такая же риторика начинается в Грузии, к сожалению, у грузинского правительства. Хотя я тысячу раз повторил, и мы сделали официальное заявление, что мы за мирные протесты, мы за то, что произошла смена власти без всякой крови, без всяких кровопролитий, без Ми пройшли гражданську війну і о, о, ми видели последствия в Грузії цієї гражданської війни. Окей. Но, ну, слушай, ну давай говорить відверто. Ну, ми ж з тобою розуміємо, що Іванішвелі він не буде покидати. владу. Не віддасть владу. владу. Не Просто віддасть так. він владу. Чому? Тому що він вважає, що він. Uh, Это его сфера uh, влияния, uh, да, не, він вважає, що uh, Грузія у нього в кишені і навіщо зараз з домовлятись? Там, домовлятися. Да? У мене питання. Чому на все це дивиться Європа, досі не заморожені його активи, досі немає в санкційних списках родини його? Ну, ми ж з вами з вами розуміємо, хто би що не говорив, ми знаємо, що Украї... якщо у нього Україна ввела би... санкції, вона да. Да. Да, признала й вибори в Грузії. К сожалению. А, я Україна би хотів вибор, би вибор, да? друзі. Я би хотів би наступні. Я би хотів би, щоб Україна обов'язково ввела санкції по всім цим посіпакам по Росії, але хотів би звернути увагу, щоб наша влада, по яким вони вводили санкції. Це контрабандисти, вори вони не знімали це за гроші, щоб наша влада трималась і не знімала від е, всіх е, корумпірованих е, чиновників санкцій, які сьогодні е, за е, кордоном живуть в Австрії, в Італії, е, в Швейцарії і звідси керують в наші країни е, потоками грошей. От я би хотів би, щоб наша країна е, е, контролювала. Чому досі сьогодні є декілька людей, яких я особисто знаю, і по ним вже немає ніяких санкцій. Вони були в цих списках, а вже їх нема. Тому, будь ласка, підписуйтесь і ставте нам подобайку. Скажіть, будь ласка. Тобто, ми сьогодні бачимо, що, на жаль, Іванішвілі він не буде так віддавати владу. Ну, люди будуть вимагати, що давайте. Зробимо там, проведемо ще вибори, а вони будуть з цими не погоджуватись, маю на увазі Іванишвілі і влада. Що робити далі? Тобто ми розуміємо, що зараз в... хочу вам нагадати, друзі, що відбувається в Грузії. 88 е мандатів мають. Сьогодні, якщо я не помиляюся, партія і вони і більше в парламенті нема нікого. Крім... Да. Да. При И, і це, це не конституційне рішення. Да? рішення. Але, Але вони це зробили. Я розумію, Конституційний суд Грузії визнав, да, що вони Послухи, да, вони, у них це суд, це суд в Кишені, розуміло, вони роблять розуміло. що хочуть. Скажіть, будь ласка, як робити, як бути радалі громадянам Рузії. Ну, Якщо вони не будуть визнавати, вони будуть говорити, що ми легітимна влада, ідіть від <зас> а а, а а, а, нового президента. Панесі, я, я думаю, що очень активно должно бути міжнародне суддружество, <зас> яке мало би тиснути на не тиснути. Мені сьогодні задали вопрос. вот Евросоюз будет отменять либерализацию с Грузией. Что это нам даст? Это просто усложнит гражданам Грузии выезжать и питаться той демократией, которая есть в Европе. Они не создают проблемы Иванишвили или его, или его, его, его окружению. Они создают проблемы грузинскому населению. Которому, вийти, которому? Я, я тут трішки не згоден. Я, я вважаю, що потрібно було в першу чергу водити санкції по Іванішвілі і оточення привинні по, по всім цим депутатам е, е, Марія Кремльовська, але я також би е, зробив би все, щоб на тимчасово зунили е, е, визи. Безвізовий режим до Європи. Тому що дивіться, що відбувається, то що я бачу. Ви не розумієте, скільки в Європі людей, грузині, які там живуть, і вони розповідають, яка гарна а, а, життя в Росії. Чому вони живуть в Європі, а, а звідси розповідають, що от потрібно а, як, як класно живуть в Європі. Ну Ти не вважаєш, що коли... я завжди казав, що. Я уважаю, что ни, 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 один русский не должен попадать в Европу. Но по большому счету, если сейчас тебя послушать, у тебя такая же логика, что, ну, причем здесь грузины. Но я считаю, что Россия и россияне на первом месте. Это проблема в них. Не кажется ли тебе, что если бы грузины бы все, ну, давай говорить честно, мы же знаем, что практически разделена в Грузии сегодня на два частей. Есть Национальные, и, типа, националисты или как их там называют, там, угу. Саакашвили там, да? И... И я не думаю, что есть, есть люди, которые... -то, ты считаешь, э, что не дала бы эффект? Это не дало бы абсолютно ничего. Мы просто смогли бы отрезать тех людей, которые ездят в Европу, учатся там и... И возможно, э -э, именно Швили это даже выгодно. Да, конечно. Бы. Ему нужно изолировать народ Грузии. Он сказал однажды такую фразу... Вот грузины начали выезжать в Европу. Увидели, там мы это говорили, да, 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 да. увидели. Да. Ну, это, это цинично, понимаете? Увидели свободу. Друзья, действительно было сказано, Иван Ищулей сказал, что проблема состоит в том, что грузины смогли выехать в Европу и увидеть, как там хорошо живут. Если бы в Грузине не выезжали бы в Европу и не видели бы, насколько хорошо они живут, что все было бы у нас хорошо. Да, было такое? Так, извини, ну, что вот перебил. я и говорю. То есть, я думаю, это сыграло бы на руку как раз Иванишвили. В данном случае нам нужны очень жесткие индивидуальные санкции против парламентария грузинской мечты, против всего правительства Иванишвили, против швили самого и против членов их семей, всех вместе взятых. Друзья, я вот считаю чуть-чуть по-другому. Вот я считаю, что нужно вводить санкции по всем депутатам Единой России, чтобы они никогда не выезжали на территорию Европы, США и нашим союзникам. И также всем россиянам, пока идет война, и пока, к сожалению, они терроризуют наш, терроризируют нашу страну, чтобы они не могли выезжать. И также считаю и по грузинам, что пока на время, раз такая политика у Грузии, то остановить пока безвизовый режим. Скажи, пожалуйста, еще один вопрос у меня. Не кажется ли тебе, что проблема состоит в Грузии сегодня в том, что в Грузии нет единого лидера, кто бы мог бы повести всех, всех людей, объединить всех? Ну, грузины... Это одна из проблем. А, грузины, к сожалению, то, что я вижу, они не могут между собой договориться. Все хочет, каждый хочет быть рулевым, каждый хочет быть первым. Не кажется, что, дорогой да, дорогой мой, не кажется ли тебе, что в этом состоит большая проблема? Да, ты знаешь, как я отношусь с Саакашвили, но когда был Саакашвили, была какая-то единость, да? Да. а сегодня нет такого да. лидера, который бы… вокруг кого бы объединились бы, и шли бы, и качали бы ситуацию, добивались бы свою Этого нету и на мой взгляд Сейчас это может даже сыграть Позитивную роль потому что грузины Начали самоорганизовываться Грузины начали делать Скажем так группы сопротивления Политического сопротивления И не надеяться на продажных Политиков на мой взгляд Большинство политиков даже в оппозиции Они продажны И они торгуются с или скажем правду Народ это видит и mm -hmm. начал самоорганизовываться. Рано или mm -hmm. поздно в этой массе народа появится лидер, который поведет за собой это все. Да, Я только хотел сказать. Но естественно uh, появится. Да, yeah, появится естественно. Это не будет назначенный политик или человек, который уже варился в политике? Да, друзья, обязательно подписывайтесь на наш канал и ним по лайку. Есть такой человек, говорят об этом, я не знаю его, грузин, грузин, который, ну, я слышал такое версию, что есть какой-то грузин, который живет в Казахстане, какой-то миллиардер, не, не слышал, да, Нет. да, да, я слышал такое, что, типа, грузинский Илон Маск, ну, какой-то... Молодой, очень богатый, там несколько миллиардов у него в состоянии, но очень проамериканский и проевропейский. Ну, мне такую информацию давали. Окей, скажи, пожалуйста. А, и он живет в Казахстане? Он живет в Казахстане, да. Скажи, пожалуйста. А сегодня, какие меры должны, что должен сделать оппозиция, чтобы чтобы можно было как можно э, сильнее, э, ну сейчас объясню, чтобы как можно э, сильнее начать в Грузии качать ситуацию, потому что, ну, есть всякий ресурс, да, этот ресурс заканчивается, Где а то, что я вижу, ну почему-то, ну ты не обижайся, но мне кажется, что в Грузии можно собрать намного больше людей. Грузии не надо качать ситуацию. Грузины прекрасно понимают, что то, что предлагает, предложило им правительство сразу после выборов, это было первое прямое предложение ввести Грузию в Россию. То есть вышел премьер-министр сразу после выборов и сказал, что ребята, мы больше не идем в евроинтеграцию, мы с ними... Призупиняем всякие переговоры до, до 2028, 2028, года. 2028 года. Да, мамука, Это выход какой, дорогой мой? Выход да. такой. Люди должны самоорганизоваться, должен естественно появиться лидер. И этот процесс идет. Потому Окей. что. Появился лидер. Да. Провели выборы. На выборах опять выиграла грузинская мечта. Нет, она не да. может выиграть, потому что выборы были сфальсифицированы его. Они второй раз. Ну, вот я и говорю, то есть мы должны провести выборы и не дать возможность грузинской мечте сфальсифицировать выборы. Сейчас ей дали эту возможность, дали возможность мирно уйти. Mm -hmm. Понимаешь? И она эту возможность не использовала. Никто эти выборы не признал. Огромное количество европейских наблюдателей сказали, что они не признают эти выборы. Эти выборы были нелегитимны. Также эти выборы, что самое главное, они признают грузинский народ и не дали легитимацию той власти, которая сегодня находится. Друзья, я бы очень сильно хотел бы, чтобы <клес> простите, чтобы э, в Грузии действительно выбрали лидера, я бы был бы за то, чтобы этот лидер был Мамука. Мамука наш друг, потому что я очень его люблю, уважаю. И я надеюсь, что потом Мамука как менеджера позовет к себе. Друзья, обязательно смотрите, пожалуйста, наш канал. Тисните по Дубайку. И нам дуже приятно, что нас дивится много людей. Так. Алексей, тебе слово. У меня есть вопрос, Мамука. Скажи, пожалуйста, ты можешь подтвердить или а простуешь? Есть такая, ну, скажем так, думка, что Салома Зирубашвили, то есть она еще действующая президентка Грузии, правильно? Да. А она может помиловать Михаила Саакашвили? Она может помиловать не только Михаила Сакашвили. А почему она этого может... не делает? Вот скажи, ну, будь ласка. Она была 12 лет членом той же команды, которую создал Иван Швили. Мандат доверия у нее от грузинского легиона и от наших бойцов нулевой. Только потому, что она может и могла освободить тысячу политзаключенных, которые сегодня... Здесь не о Саакашвили разговор. Саакашвили в том числе. Тысячу политзаключенных, которые есть в Грузии. И могла это сделать вчера. Но, а на мой взгляд, взяли? она это не сделает и завтра, и до окончания своего срока. Потому я ее считаю полноценной э, членом команды Иванишвили. И э, если она хочет стать народным лидером, она должна для этого что-то сделать быть, будучи 12 лет членом команды российского олигарха, это никак не может делать ее народным лидером. У нее есть все еще шанс стать героем для грузин. И стать такой героической персоной, потому что сегодня избивают детей и стариков прямо на улице. Друзі, ну що я хочу подякувати всім вам. Хочу подякувати нашим захисникам а, сьогодні свята. Мамука, хочу подякувати особисто тобі. Так, я дуже тобі вдячний, що ти знайшов час і завітав до нас. Це було так швидко. Насправді, да. та. хочу. Я хочу запросити обов'язково. Щоби на нова на основі на да? так на на новорічні свята запросити тобі. Ми будемо робити в січні місяці невеликий так скажемо, відпочинок. О, тому перед тим як прийдемо ми відпочивати, всі то запросити тобі, тобі обов'язково, щоб ти до нас прийшов. Тому друг мій, я дякую тобі е і не тільки тобі, і твоїм всім бойцам хочу подякувати і сказати, що дякую мільйон разів, тому що ви захищаєте всіх нас, і ви робите дійсно велику справу. Я хочу сказати вам, друзі, що грузині це на першому місці. Хто захищає нашу країну сьогодні від ворога? Які сьогодні на грузині... так? на да, ну, я маю на увазі і на іностранного так, так вірно. Так. Так. Да, і я хочу сказати, друзі, що ми всім повинні подякувати, дякую всім і шануємо всіх, хто загинув дуже велике кількість грузинам загинула, на жаль, також на першому місці. Тому дружний, yeah. дякую тобі, і сподіваюся, що останню ну, там два-три тижні і ми зустрінемося, тому що у нас дуже велике кількість глядачів. Друзі, і дякую за мною. мій друг Олексій Якубін, політолог, викладач, і з нами був також мамука Мулашвілі. Ми наш друг і захисник нашої країни. Ну і як завжди, зі мною був мій друг а, політичний та економічний експерт Георгій Біркадзи. Георгій, дуже тобі дякую. дякую. А ви всі люди дивилися квартал «Лів». і пам'ятайте, що ми виходимо у вівторок і п'ятницю, і наступний раз ми зустрінемось у вівторок, о 17.10. Тож, як завжди, ми говоримо слава українському народу. Так, да, Сьогодні як не дивно, то е, був також з вами від душі Біркадзе Георгій. <рес> <рес> Я швидку, друзі, дякуємо всім вам. Слава українській нації. Слава нашим героям и слава ЗСУ. До встречи!